Его надо заполнить. Ну что, адепты патриархата, зашли послушать телеги о половом превосходстве? Учитывая аудиторию канала, то понятно, против кого мы, мужики, будем объединяться в этой войне. Но на самом деле мы постараемся никого не оскорбить в наше время особо чувствительных. И в привычной нам манере попытаемся раскрыть вброшенный в прошлом выпуске вопрос, почему женщины постоянно опаздывают. Ведь вы сами просили продолжить эту тему, кто-то задал точный запрос, а в Дискорд-чатике мы получили вдохновляющий коммент. Раскрывать тему будем через подход цивилизации Элвина Тофлера. И опять в центре этого события завод. Так посмотрим же, братцы, как произошел сексуальный раскол между мужчиной и женщиной. Мужики, есть отличная тема, что подарить на грядущие праздники своему бате. Если повезло, то девушке, на худой конец самому себе. Посмотрите на время. Да не на это время, а на сайт alltime.ru. Это идеальное место, чтобы подобрать часы на любой вкус. Можно выбрать по стороне производителя, найти свой любимый бренд или подобрать подходящий стиль. Классический, повседневный, дизайнерский, спортивный или военный. Так сказать, выбери какой ты сегодня. alltime.ru идет в ногу со временем. Поэтому в ассортименте есть умные, противоударные и даже недорогие часы. Вдобавок ко всему, здесь можно подобрать ювелирные украшения, портфели, сумки и портмоне для него, для нее, для них. Короче, если что-то нужно надеть на руку, на палец, на шею, взять в руку или вколоть в уши, весь водоворот вариантов вы найдете по ссылке. Часы оригинальные, гарантия официальная, пацаны авторитетные. Так что переходите по ссылке в описании и готовьтесь к праздникам. Те, кто не смотрел выпуск «Жизнь как завод», я напоминаю, что Тофлер представляет историю человечества в виде 3 волн, которые олицетворяют 3 стадии общества – аграрную, индустриальную и информационную. По всему миру эти волны наступают в разное время, но они одинаково влияют на жизнь человека. В обществах первой волны работа выполнялась в поле или дома, причем все большое семейство трудилось вместе, как экономическая ячейка, а значительная часть продукции предназначалась для потребления внутри деревни или феодального поместья. Жизнь на работе и жизнь дома были слиты друг с другом. И поскольку каждая деревня была в основном самодостаточна, то успех, достигнутый крестьянами в одном месте, никак не зависел от того, что случилось в другом. Даже внутри одной производственной ячейки большинство тружеников выполняли множество задач, меняя свои функции в связи с потребностями сезона, из-за болезни или по своему выбору. Разделение труда в доиндустриальный период было весьма примитивным. Вследствие этого труд в сельскохозяйственных обществах первой волны характеризовался низким уровнем взаимозависимости. Но на смену приходит вторая волна – индустриальная, и она разделила потребителя и производителя, ранее воедино слитую функцию. Это имело огромное влияние на семейную жизнь, роли сексуальных партнеров и на внутреннюю жизнь каждого из нас как индивида. Один из наиболее обычных сексуальных стереотипов индустриального общества определяет мужчин как объективных, а женщин как субъективных. Грубо говоря, мужчины как бы всегда логически определяют, что находится перед их взглядом и понимают причину возникновения события, тогда как женщины больше интересуются, какого это цвета и какой у этого запах. Если в этом и есть доля истины, то она лежит не в плоскости фиксированной биологии, но в психологических эффектах невидимого клина индустриализации. Вторая волна, перекатываясь через Англию, Францию, Германию и другие страны, перенесла работу с поля и из дома на фабрику и ввела гораздо более высокий уровень взаимозависимости. Теперь работа стала требовать коллективных усилий, разделения труда, координации и интеграции различной деятельности.
Успех работы стал зависеть от тщательно спланированного совместного поведения тысяч широко разбросанных людей, многие из которых и в глаза не видели друг друга. Невыполнение каким-то крупным сталелитейным заводом или стекольным заводом поставок, необходимых для автомобильного предприятия, может при определенных обстоятельствах иметь последствия, охватывающие всю индустрию или же региональную экономику. И по сути, даже мы сейчас, на пороге 2020 года, наблюдаем отголоски затяжного конфликта между сельскими и городскими жителями. Ну, давайте говорить открыто. Мы живем в мире стереотипов. Это простушка, а это меркантильная сука. И в этом случае, как и везде, есть зерно истины. Но природа конфликта кроется глубже внешнего вида и места обитания. Они не понимают и не принимают друг друга, потому что находятся в разных эпохах. У них разногласия по поводу образа жизни, по поводу уровня взаимозависимости, ответственности и вознаграждений. Мы наблюдаем это и по сей день. А представьте, каково было в 19 и 20 веках, когда вторая волна только начала набирать оборот. Например, собственники предприятий сокрушались, что их рабочие безответственны. Они мало заботились об эффективности предприятия и отправлялись на рыбалку тогда, когда они были особенно нужны, предавались грубым развлечениям или пьянствовали. На самом деле большинство промышленных рабочих в начале индустриального периода были сельскими жителями, которые привыкли к низкому уровню взаимозависимости и в большей или меньшей мере не понимали своей роли в общем процессе производства или в неудачах, поломках, неисправной работе, вызванных их безответственностью. Кроме того, поскольку большинство из них получали ничтожные зарплаты, у них не могло быть сильного желания волноваться о своей работе. В столкновении этих двух систем труда новые формы работы, как казалось, одержали триумфальную победу. Все больше и больше производства переходило на заводы и в конторы. Сельская местность лишалась своего населения. Миллионы рабочих стали частью сетей с высоким уровнем взаимозависимости. Работа второй волны оставила в тени отсталую старую форму, связанную с первой волной. Но эта победа взаимозависимости над самодостаточностью никогда не была полностью доведена до конца. В одном месте старая форма работы упорно стояла на своем. Этим местом был дом. Каждый дом оставался децентрализованной ячейкой, занятой биологическим воспроизводством, воспитанием детей и передачей культурных ценностей. Если в семье не было детей, или же работа по воспитанию и подготовке их к жизни оказывалась неудачной, это вовсе не отражалось на выполнении тех же задач у семьи, живущей рядом. Другими словами, домашняя работа оставалась активностью с низким уровнем взаимозависимости. Домохозяйка продолжала, как и раньше, осуществлять ряд решающих экономических функций. Она как бы производила, но производила для использования в своей собственной семье, а не для рынка. Поскольку муж уходил из дома, чтобы заниматься прямой экономической деятельностью, то жена обычно оставалась на заднем плане, выполняя косвенную хозяйственную работу. Мужчина нес на себе ответственность за более прогрессивную с исторической точки зрения форму работы, а женщина продолжала заниматься более старой, более отсталой формой труда. Он вливался во вторую волну, а она оседала в первой. Он как бы двигался в будущее, а она оставалась в прошлом. Распространение фабричного производства, высокая стоимость машин и механизмов и тесная взаимозависимость элементов трудового процесса требовали более четкой и точной синхронизации. Если одна группа работников завода запаздывает в выполнении своей задачи, следующие за ней группы отстают еще больше. Таким образом, пунктуальность, никогда не игравшая большой роли в сельскохозяйственных общинах, стала социальной необходимостью, и повсеместно начали распространяться различного рода часы. К 1790 годам они уже были совершенно обычной вещью в Великобритании. Как отмечает английский историк Эдвард Палмер Томпсон, распространение часов произошло именно в тот самый момент, когда индустриальная революция потребовала большей синхронизации труда. некоторые люди сопротивлялись новому индустриальному отношению ко времени. И вот здесь проявились отличия между полами. Те, кто принимал участие в работе второй волны, главным образом мужчины, чаще всего смотрели на часы.
Мужья эпохи второй волны постоянно жаловались, что их жены вечно заставляют их ждать, не следят за временем, слишком долго одеваются и всегда опаздывают на встречи. Женщины, как правило, занятые не связанными между собой домашними делами, работают в менее механических ритмах. По сходным причинам городские жители обычно склонны взирать на сельских как на тупых, медлительных и не заслуживающих доверия людей. Они не появляются вовремя. Никогда не знаешь, придут ли они в назначенное время. Причины такого рода жалоб можно возвести непосредственно к различиям между трудом второй волны, основанным на повышенной взаимозависимости и взаимосвязанности, и трудом первой волны, сосредоточенным в поле и дома. Понятно, что вести домашнее хозяйство нелегко, и здесь тоже требуется планирование, но оно не идет ни в какое сравнение с жизнью в офисе или на заводе, где каждый твой день расписан по минутам. Над тобой стоит бригадир, над ним директор производства, до вас поставщики, после вас потребители, и не дай бог, что-то из этой цепочки не успеет ко времени. Разделение на потребителя и производителя произвело раскол в личности и внутренней жизни. Общественная или коллективная природа фабрики и конторы, необходимость в координации и интеграции принесли с собой особое внимание к объективному анализу и объективным отношениям. Мужчины, подготовленные с детства к своей роли на предприятии, где они должны были продвигаться в мире взаимных зависимостей, поощрялись к тому, чтобы быть объективными. Женщины с самого своего рождения, нацеленные на выполнение репродуктивной функции, воспитание детей и нудную домашнюю работу, то есть деятельность, осуществляемую в значительной степени в социальной изоляции, учились тому, чтобы быть субъективными, и часто их считали лишенными способности к какому-либо рациональному аналитическому мышлению, которое, как полагали, требует объективности. А теперь самый сок. Мужчины второй волны уходили из дома и осваивали новые формы труда, а женщин, не то чтобы заставляли, но им было принято сидеть дома, воспитывать детей, готовить, стирать и убирать. И оставим вопрос за скобками, действительно ли только мужчины были способны успешно выполнять индустриальные задачи, или же это удобное оправдание, чтобы не заниматься трудом первой волны. Так вот, с одной стороны, женщина, твое место дома, ты ничего не понимаешь. Но если вдруг появлялись женщины, которые смогли вырваться из относительной изолированности домашнего хозяйства и включались во взаимозависимое производство, этих женщин часто обвиняли в том, что они перестали быть женщинами, выросли холодными, грубыми и объективными. Так сознание определяет бытие или бытие определяет сознание? Кроме того, стереотипы сексуальных различий и сексуальные роли мужчин и женщин стали еще более резкими из-за ошибочного отождествления мужчин с производством, а женщин с потреблением. Хотя мужчины также являются потребителями, а женщины производителями. Коротко говоря, хотя женщины подвергались угнетению задолго до того, как вторая волна начала катиться по земле, современную битву обоих полов можно проследить от конфликта между двумя стилями работы и далее до разделения производства и потребления. Раскол экономики углубил также и сексуальный раскол. В современном мире так много социальных явлений, поэтому мы придумали множество ярлыков, чтобы просто не потеряться. И на данном этапе, если ты говоришь что-то типа «женщины опаздывают» или «женщин ущемляют», то тебя сразу запишут в какой-то из двух лагерей. Притом, тебя не спросив. Я предпочитаю сейчас не поднимать эту тему вообще. Это видео лишь еще одно описание, как изменилась наша жизнь с приходом индустриализма. Притом без разницы, планового или капиталистического. А на самом-то деле весь выпуск можно сжать в пару предложений. Когда пришел индустриализм, он привнес новые принципы, в том числе глобальную синхронизацию. Пунктуальность стала инструментом, чтобы работать в ритме взаимозависимости, чтобы выполнять планы и обеспечивать поставки. Вместе с этим у человека выработалась ранее невиданная привычка – смотреть на часы. А опаздывают, не следят за временем люди первой волны, люди аграрной цивилизации. Так что стереотип, что женщины постоянно опаздывают, придумали не мужчины. Этот стереотип придумали люди второй волны о людях первой волны.
Поэтому, мужики, если ваша женщина постоянно опаздывает, то отправьте ее на завод. Ну или просто задайтесь вопросом, а как ее занятия влияют на восприятие жизни? Ну, сами понимаете, странно ожидать, что она сможет поддержать разговор по хоть какой-нибудь теме, если все ее занятия в жизни – это готовка да уборка. Еще раз для тех, кому нужно в лоб. Первая волна – это не значит, что вы только и делаете, что картошку выращиваете. Это значит, что вы живете в ритме низкой взаимозависимости. Так что если вы закоренелая домохозяйка или инфантильный компьютерный сыч, то в какой-то степени вас можно отнести к первой волне, даже если вы умеете залипать в ютубчик. Так, который сейчас час? Самое время отметить вклад патронов нашего ордена. Мы благодарим за уделенное время всех гэпников, героев, консулов и магистров. Особая благодарность иллюминатам нашего ордена Давиду Большову и Эзизу Дурдыеву. Patreon – это способ поддержки автора, а за разные уровни поддержки мы подготовили разные награды. От упоминания в этом ролике до доступа к Discord-чатику. По невиданным магическим причинам в чате находятся айтишники, к тому же из разных стран. А недавно присоединилась даже айтишница. Так что ссылка на Patreon в описании. Выпуск подходит к концу. В комментариях пишем, что завод One Love. Ставим лайкосы, проверяем колокольчики и увидимся на следующей встрече. Damn.